Брифинг главы Якутии. Айсан Николаев расскажет о текущей эпидобстановке в регионе на 20 июля. Айсан Сергеевич, здравствуйте. Какова сегодня эпидемиологическая ситуация в нашей республике? Всего у нас с начала коронавирусной инфекции по республике зафиксировано 5239 случаев ковидной инфекции. Из них за последние сутки 46, 35 по городу Якутску, 5 по Нерюнгри, ну и по ряду районов единичные случаи. Хочу сказать, что, конечно же, за последнюю неделю у нас существенное снижение. Если неделю назад было 72 случая, то сейчас вот уже 46. Это хорошая динамика. И могу сказать, что уже практически месяц, с 25 июня у нас по городу Якутску в среднем 35-45 заболеваний, не более. Это тоже очень важно, потому что, к сожалению, у нас 80% заболевших все равно вот по статистике это город Якутск. И от развития ситуации в городе Якутске точно будет зависеть дальнейшее развитие ситуации по ковиду в целом по республике. Потому что мы сегодня видим, что распространение по республике, по районам республики в основном идет через контакты с приехавшими из Якутска, через семейные, коллективные контакты. И, соответственно, вот как раз работа по снижению заболеваемостью ковидной инфекции в городе Якутске сегодня для нас должна являться приоритетом. Хочу сказать, что у нас достаточно хорошо сейчас поставлена работа по детям, приезжающим в районы республики. Всего у нас на контроле свыше 11 тысяч детей. За последнюю неделю свыше 1417 детей прибыло вот в районы республики из города Якутска и сейчас вот поставлено на профилактический контроль со стороны учреждений здравоохранения. К сожалению, у нас 31 человек находится в крайне тяжелом состоянии, из них 4 на аппаратах искусственной вентиляции легких, за их жизнь борются наши врачи. И, конечно же, обращаясь опять к жителям республики, все равно нельзя расслабляться. К сожалению, знаете, исчезает эпидемиологическая настороженность у многих, ездят без масок в общественных местах, бывают без масок, в общественном транспорте без масок. К сожалению, еще раз говорю, болезнь не дремлет, и вот любое ослабление такого эпидрежима, оно, к сожалению, вызывает скачок заболеваемости в том или ином регионе. Мы это сейчас, к сожалению, в других регионах нашей страны видим. Поэтому здесь надо очень быть аккуратными. Именно дальнейшее снижение ограничительных мер у нас, вообще вот снятие режима повышенной готовности, который у нас в республике все равно действует, зависит исключительно вот от того, как у нас будет снижаться темп распространения коронавирусной инфекции. В целом, еще раз хочу сказать, что ситуация сейчас гораздо лучше, чем даже еще неделю назад, но успокаиваться никак нельзя. Еще раз обращаю внимание людей на поведение, нельзя допускать массовое скопление людей. К сожалению, вот у нас даже в учреждениях здравоохранения города Якутска по утрам наблюдаются очереди, хотя существует та же электронная запись за получением тех или иных справок в те же санатории, получением там каких-либо направлений, а люди почему-то вот считают для себя нужным именно с утра пораньше прийти, хотя можно спокойно записаться и прийти в любое время. Вот те же очереди, которые по утрам в поликлиниках бывают, к 11 часам уже поликлиники у нас практически пустые. Поэтому здесь я тоже вот прошу жителей, в первую очередь, города Якутска все-таки по посещению лечебно-профилактических учреждений соблюдать очень большую осторожность и максимально здесь через механизмы электронной записи к тем или иным врачам использовать и не допускать таких скоплений людей, которые, к сожалению, сейчас у нас получаются. Спасибо. Спасибо большое. Это был брифинг главы Якутии с информацией об эпидобстановке в регионе на 20 июля. Оставайтесь с нами.